Всем привет! Расскажу одну фишку вот таких духовых шкафов и микроволновок вот этой серии Bosch с вот такой крутилочкой. Я не знаю, может быть кто-то знает, может быть нет, но вот эта крутилочка, она магнитная. Соответственно, если у вас под нее что-то вдруг там попадает, ну пыль там, жир или еще что-то, и она начинает у вас, допустим, ну как-то плохо вращаться, то ее можно вот так аккуратно поддев ногтем снять. Вот здесь помыть ее, здесь вы ее тоже можете спокойно тряпочкой протереть и обратно на место поставить. Вот таким вот образом.